Сегодня специалисты продолжают исследовать причины обрушения дома на Ленина 5. Тем временем осмотрено уже 142 дома сталинской серии. Под усиленным контролем управляющих компаний сегодня весь жилищный фонд города. Подробнее Марина Хохлова. Владимир Иванович уже больше месяца с женой и сыном живет в гостинице на юбилейный 25, с тех пор, как расселили его дом на Ленина 3. Временную трехкомнатную квартиру делят еще с одной семьей. Говорят, к новому дому привыкли. Тем не менее, заложники сталинского времени надеются на скорейшее возвращение в родные стены. Ну, осматривают дом, смотрят, рассказывает жена, говорит, ходила там. Все. Вот решится вопрос, даже до Нового года решится. Вселяться будем. Решится вопрос или нет, все будет зависеть от результатов экспертизы. Пока Ленина-3 обследуют лишь визуально. Эксперты изучают поведение здания при перепаде температур. А вот здание на Ленина-5 специалисты Архангельской научной лаборатории изучили более детально. Сейчас уже в лаборатории СИМАШ предприятия проводятся анализы кирпича и растворов фундамента. Результаты обещаются сообщить через две недели. На сегодняшний день уже порядка 32 разного рода причин, которые могли способствовать разрушению и деструкции строительных конструкций. Местный бюджет потратил на все обследования расселенных Сталинок полтора миллиона рублей. Обследовать все здания такого типа администрация дала поручение управляющим компаниям. На данный момент осмотрено 142 дома. Сейчас проверяют все дома, вне зависимости от года и типа постройки. Те здания, которые вызовут подозрения, передадут на детальное обследование специалистам. К этим зданиям сейчас, конечно, у нас особое внимание. Мы более тщательные проверки делаем почаще выходим на дома. И если жители нам звонят и говорят, что вот мы там смотрим, у нас на доме какая-то трещинка есть, то мы обязательно выходим и ее проверяем. Для контроля где-то поставлены маячки, но все осмотренные здания опасений не вызывают. Управляющие компании наблюдают за всеми жилыми домами города по составленному графику. Ранее проверки проводились два раза в год, сейчас несколько раз в месяц. Марина Хохлова, Владимир Богомолов, Вестник Северодвинска.